кораблем. Вот один узел, вот другой паром. Впереди еще, вот мы насчитали больше 20 кораблей в этой акватории. Вечер капитанов. Идет фотосессия с капитаном корабля. Вот этот высокий лысый мужчина, это капитан нашего корабля, итальянец. И вот очередь, которая желает с ним сфотографироваться. Капитан, представляется вся команда. Вот все менеджеры высшего звена корабля и капитан Винченцо. Thank you, grazie, spasiba. Ladies and gentlemen, very good evening. On behalf of MSC, very warm welcome to our gala night. Thanks for choosing MSC Opera for your vacation. We'll do everything that we can to let your... And I go. Then I say, and you say, and then you're speaking French. So